Ну что ж, ребятки, всех приветствую на моем канале Симовента. И сегодня у нас будет на ремонте Honor Huawei V10. Замена будет дисплея. По задней крышке у нас, в принципе, все нормально. По камере тоже у нас все нормально. Вот он у нас Honor. И здесь нужно менять дисплей. Дисплей с виду, в принципе, только у него такое ощущение, что побито стекло. Но на самом деле у него вся матрица, она потекла. И поэтому буду, соответственно, я менять непосредственно сам дисплей. Чтобы нам добраться до дисплея, опять же, придется снимать заднюю крышку. То есть задняя крышка здесь снимается очень хитро. Вот здесь у нас два болта, как на айфоне, мы их откручиваем и, соответственно, потом убираем сим-лоток и поддеваем по периметру обычной интересной штучкой. Какой именно? Ну, тоже достаточно вот такой вот штучки у нас, да, из-под этого самого, из-под стекла защитного. Я их нарезал заранее, они очень удобные в плане вот такой вот инструмент. И им поддеваем. Используем, соответственно, спиртик обычный вот такой вот. И да, кстати, контента будет скоро очень много, потому что очень много ремонтов. И у меня просто тупо не хватает времени, чтобы заниматься монтажом и все это выпускать вовремя. Поэтому, наверное, в один момент видосов будет достаточно очень много. Ну, в принципе... Что я еще скажу? Заваривайте чаечек, берите печенюшки, усаживайтесь поудобней. Приятного вам просмотра, а я начинаю ремонт. Погнали!